Неймовірна подія сталася із сім'єю з Одеси. Їх життя змінилося дякуючи мобільному додатку. Все, що вони зробили, це побачили рекламу, завантажили додаток та почали грати. Узнала на следующий день, когда пришла с работы. Муж сел за компьютер, и я пошла, как обычно, готовить ужин. Он зовет меня, говорит: иди сюда, мы, кажется, выиграли. Я говорю: не может быть. Мы поделили и начали прыгать от счастья, что мы выиграли такую сумму. А потом он говорит: подожди, мы, кажется, выиграли 1 000 000. Я говорю: не может быть. Тем более, когда мы купили автомобиль, это был